Всем доброе утро, сейчас 5 утра у нас. Я собрался на рыбалку, собрался за город, поеду за 175 километров. Вот, город еще спит. Почему туда? Потому что там летом ловились карпы. А мне надо испытать новые наживки, новые прикормки, новые снасти и все такое. И не хочу пробовать испытывать все новое там, где может быть просто не знаешь места, и там может просто не быть никакой рыбы. Соответственно, в чем будет прикол? Не будешь знать, то ли это снасти не работает, то ли там просто рыбы нет. Город, смотрите, вообще еще все спит. Вот. Новостей пока таких сильных никаких нету. Ну, если что, там на рыбалке вам немножко порассказываю. Будет время, сейчас еще добраться надо. Официально можно как бы с 6 утра ездить, но я не думаю, что это кого-то будет волновать особо. Надеюсь, что нет. Так что поехали. Ребята, я не знаю, как вам, а мне очень нравится, когда солнце всходит на дороге. Знаете, когда едете на рыбалку. Я как раз переезжал с Рио Салядо, вот это называется соленая река. Ну, это какая разница, какая-то река. Но посмотрите, сейчас скоро будет рассвет. Видите, как классно. Холодно у нас. Аж пар из рота идет. Потому что вот. Потому что холодно. Ну, ничего, я курточки с собой взял. Еще там звезды на небе есть. Это дорога, мне километров 40. И буду на том месте, куда я еду. Но просто хотел показать вам вот этот вот крутую съемку. Так, я приехал. Сегодня попробуем на вот этой речушке ловить. Смотрите, вода вроде есть, солнце всходит. Там еще есть рыбаки. Пойду спрошу, есть ли там клев какой-то или нет. Правда, тут место такое, бутылок набросано. Иней, холодно. Смотрите, иней на траве. Теперь будем на резинку, дедовскую резинку. Единственное отличие, вот смотрите, всегда мы привыкли к таким резинкам. Вот резинка, все. А я буду делать, во-первых, буду забрасываться не голые крючки, а крючки с кормушками. А во-вторых, я купил по интернету вот такие у нас продаются мотовилы. Мотовилы из пластика с конусом. Покажу их ближе, к камере подойду и расскажу. Смотрите, мотовило такое. По интернету купил. С пластиком, с конусом. Сюда влазит где-то, говорят, метров 200 этого самого лески. Но это чем удобнее, во-первых, держать хорошо, смотрите. Взял так вот, ну не знаю, палец сюда может и не надо, просто так взял в руку. И все, и направил, и оно скидывается с конуса. Две палочки еще сделаю для того, чтобы нанизывать вот эти, ну в общем, чтобы положить мотовило рядом. Потому что, не дай бог, захочет украсть, обломает палку или что-то такое. А где-то надо еще... Ребятки, буду использовать вот такие грузки. Это у нас для морской рыбалки с такими, видите, в общем, с этими штуками откидными. Сейчас я их отрегулирую, чтобы они хорошо цеплялись за грунт и не давали с такими грунтозацепами. И не давали грузку укатываться. Потому что они где-то 200 грамм. Других у меня сейчас под рукой нет. Или надо искать какой-то камень, которого тоже здесь нет. Чтобы забросить закидушки. Вот, так что я попробую вот из этого. Нашел вчера вечером, что у меня, оказывается, валялись там. Мне подарил один мой подписчик. Он мне их подарил, а я за их забыл. Вчера хотел, думал, какое олово брать с собой, чтобы вылить. И нашел их. Значит, вот, буду вот такие вот использовать зацепами для закидушки. Buenas.
Ребята, вот это называется местные гаучи. Ну вот, то есть местное население, которое пасет скот, то, сё, то есть местные пастухи. Они на конях, с собаками. Вон там еще куча собак гоняет скот там в середине. А они здесь вот поболтать остановились. Yo la fui a mirar por una vaca. Y yo la vi ayer, antes de ayer. Vi que andaba una vaca, ¿viste? Pero parecía raro. Но это, смотрите, вот видите, настоящий аргентинцы. No, porque vivo en Argentina, pero filmo por ruso, viste, videos sobre Argentina, no sobre política, más sobre cómo vive el pueblo, cómo es ciudades, cómo es viaje por Argentina. Y no encontrás en ciudad, por ejemplo, una persona con caballo, con, viste, natural, digamos, de pueblo. Por eso quería preguntar si no. No pasa nada, no pasa nada. Y, ¿Qué podemos ver? ay, muchas gracias. Так, соседи мои пока еще ничего не поймали. Тут у меня собака завелась, вот бегает. Я забросил пока что только две резинки. Вот одна. Вот, ждет поклевку. И там вторая. И еще заброшу две просто с кормушками, две удочки. Потому чтобы сравнивать. Я приготовил все удочки, забросил. То есть получается две удочки и две резинки. Вот, 10 минут назад, как закончил все забрасывать, попил кофе. Все, теперь просто ждать. Конечно, я не знаю, если тут карп, я имею в виду, зимой клюет или нет. Летом-то он клюет хорошо. Народ, смотрите, как я выкручиваюсь на природе, заряжать батарейки для камеры. Вот так, видите? Вот заряжаются батарейки. Тут, я не знаю, видно или нет. Одна красненькая, одна зелененькая. Одна уже зарядилась, одна еще средняя заряжается. От солнечной батареи ложу ее на машину. Подключаю зарядное устройство к солнечной батарее. У меня еще лучшая есть солнечная батарея. Забыл взять. Не то, что забыл. Думаю, да и это и хватит. Хотя надо следующий брать лучшую, конечно. А эту оставлять в запас. И все. Таким образом, если хочется много снимать, а батарейка села, то одну вынимаешь и одну туда бросаешь. Все. Тут у меня кресло такое. Я только что попил кофейку. И ожидаю. Как говорят, наслаждаюсь природой. Я-то уже давно не выезжал на природу. Все время как-то этот каяк. Это тоже не самое. Это село, ну, 170 километров. Не сверхъестественная природа. Но все равно. Все-таки тут дикий край. Видите, бутылок накидали местное население. То есть тут, когда приезжают рыбаки местные, они не особо-то, ну, собираются, так сказать. Я после них пытался убирать, а потом думаю, ну что я им тут мусорщик приезжает с Буэнос-Айреса убирать, пускай сами убирают. Видите, вот костры делают, пиво пьют, то все, понакидывают всего. Вот видно, что тут ночью ночевали, костры делали. Ну, дело такое. Главное, что не знаю, как сегодня у нас середина зимы, а вот летом тут хотя бы поклевки есть. Хоть можно, ну, повеселиться. Но это, я думаю, ну, как бы в следующий раз я поеду где-то в другие места и уже буду показывать. В общем, мое настроение такое, уже начинать потихоньку двигать по этому самому, по Аргентине. И рыбалки делать с разных мест. И села, и городки другие, и все такое. То есть не то, что я буду туда или каяк, или сюда заряжу, нет. Сюда я приехал испытать, пораньше тут клевало. Правда, сегодня пока что ни одной. Так, ребята, пока карпы не клюют, буду клевать я. Я буду клевать домашнюю еду. Значит так, хлеб домашний Света готовит для меня. Из цельнозерновой муки. Сало сам солю. Покупаю свежие, солю 4 дня, потом морозилку. Смотрите, какое. Просто прелесть. Редиска. И Света мне приготовила салатик. Значит, в салатике я тут вижу шампиньоны, маслины. Вот вижу маслины и чеснок. Шампиньоны, маслины, чеснок. Она говорила еще полей там каким-нибудь маслом, там оливковым, то все. А зачем оливковое масло? Тут оливки есть. Главное не забыть, что они с косточками. А так просто прелесть.
на природе. Ждешь поклевки, пока сам поклюем. Сейчас карп на меня насмотрится и тоже клевать начнет. Правда, не вижу, чтобы они пока что голову высовывали. Наверное, они от холода там все, блин, попрятались на самые теплые ямки. И сидят, не вылазить не хочет. Пятница, им уже гулять надо. Уже как бы фин де семана ларва, ну не ларва, обычно фин де семана наступает. То есть конец недели, им уже пора бы веселиться, как говорят, покушать что-нибудь вкусненького там. А, ну клюй уже какая-нибудь. Вообще тишина на всех. А у меня все на карпа. А тут другое ничего не водится. Так. Не клюет. Не знаю, что случилось. Не клюет. Попробуем поймать какого-нибудь живца в эту малявочницу и закинуть на него. Может что-то появится. Накидал туда старого хлеба, каких-то сухариков, которых мне с дому там перепали эти сухарики. Все равно делать нефиг. Пускай валяется там. Закроем это дело и сейчас его в воду забросим. Нашел два куска, два камня вот. И попроще. Посмотрим, может хоть на это какая-то удача будет. Привяжем. Вот лески. Так, сейчас попробуем забросить на вот это. Знаете, что это? Куриная лапка задняя, да? Вот, с этим самым, замоченная в консерве скумбрии. То есть в скумбрии сливаете жир и замачиваете куриную лапу. И вот такое мясо попробуем сейчас забросить. Я уже прямо начинаю думать, что что-то не так. Может зима, может еще что-то. Может наш карп холода боится. Одним словом, ни одной поклевки. Соответственно, я уже бросил поплавочную удочку. Думаю, может на поплавки что где, блин, клюнет. Потому что уже на мясо не клюет. На тесто не клюет. На мою силиконовую штуку не клюет. Ой, пардон, это я зацепил, это не карп. Если бы так карп тут дернул, я бы уже от счастья, знаете, что делал. А так это не карп, это я тут удочкой цепанул. Прохожу, чтобы проплыли поплавки, думаю, может кто по поверхностной схватит приманку. Но похоже и на это ничего. Куда рыба делась? Я в этом месте раньше всегда очень хорошо ловил. А это прямо какая-то засада, ни одной поклевки, вообще ни одно дергание. Хоть бы сбежало что-нибудь, что ли. Всегда мечтал попробовать, работают ли огнетушители просроченные. Вот у меня один валяется. В принципе, он закончился полгода назад. Я, конечно, поменял в машине. Может, он еще и работает. Но я даже вообще не знаю. Показывает все нормально. Один вчера такой выкинул. Он закончился черт знает когда. Я, честно говоря, не знаю даже, как они вообще работают. Ух ты. Смотрите, как работают. Я даже не знаю, как они вообще работают, эти огнетушители. Класс. А то бы схватил бы и не знал бы, как им пользоваться. То есть просроченный огнетушитель вполне хорошо. Жаль, я вчера выкинул, который 2 года назад просрочен. Я его просто выкинул в мусор. А это, гляньте. Круто. Заканчивается быстро, правда. Вот и все. То есть они очень быстро заканчиваются. Теперь, я думаю, из него можно сделать грузок для рыбалки.
Рыбалка сегодня странная. Я так понимаю, сегодня я даже мальки не поймаю. Ни одной поклевки, прикидывайте, вообще. Так как сегодня пятница, посижу часов до 3, если даже живца не могу поймать. И малька посушу сейчас это все хозяйство. Не, ни одного малька нету. Ни одного, вообще одуреть. Mira qué monstruo. Ahí voy para allá, ¿ves? Baja la caña y yo la voy trayendo. Sí, pará, no la tiré con la... No, no la voy a Mete el tirar, copo por eso. adentro. Baja para que yo te la agarre. No, mete el copo adentro, que yo te la subo. Linda carpa. Grandota. Dale. Mira qué grande. Bueno, que va. Dale. Mira qué grande carpa. Ah, dale. A ver, ¿te ayudo? Ahí vamos. ¡Opa! Salí. Mira esto, monstruo. Monstruo de río. Sí. A ver. ¿Cuánto kilo tiene esto? No sé, pero es grande. Re grande. ¿La puedes levantar así? Para... De costado. Ajá. ¿Costado? Sí. Mostrar. Bueno, Lucas. Oh. Oh. Está bastante. Esa tiene cría, me parece. Mira qué grande. Para la gente de Campanilla. Ajá. A mí no picó ni una, por lo menos vamos a ver acá. Acá. No, grandota, enorme esto. Ojo tiene, mira aquí. Grande. Ага. Такая засада. У соседа, у рыбака клюнуло один карп. Здоровый, хороший такой. Видно, зимой, знаете, изредка клюет. Но если клюнет, так хоть хороший. А у меня, ну, колокольчики даже не шелохнутся. Единственное удовольствие, что уже больше, чем полдня прошло. А кофе в термосе горячее. Он наливаешь и пар идет. Это вот хороший термос, мне понравился. В принципе, мне для таких рыбалок даже очень. Ветер только колокольчики шатает. Нет поклевки нормальной карповской. У них, правда, тоже один поймался. Ну, все равно ж поймался. Ко мне не дошел до моих этих. Ну, хоть увидел рябину, хоть издалека. Ну, на рыбалках такое бывает, и у нас тоже. Ну, ничего, у нас скоро весна наступит. Ну, тогда мы будем тут наслаждаться. Да не то, что тут-то нечем наслаждаться особо, просто не так далеко. Я только что у них спросил еще про один такой похожий мостик. Все, говорят, там вроде бы даже и клюет. Так что посмотрим, что там будет. Надо будет следующие выходные, как только у меня будут, поехать в другое место. И вообще у меня идея есть. А чтоб потеплее, то сегодня приехал, 0 градусов был. Сейчас тут тепло, нормально. Сейчас градусов 15, наверное. Вот. А что-то не клюет, да? Не, ветром шатает. А днем, а утром, конечно, холодно. Но пускай потеплеет немного и будем с палаткой ездить, с ночевками. Какие-нибудь места получше. Чуть дальше я знаю места, но очень хотя бы красивые. Там такие ивы над водой спускаются, все. За городом такие реки есть. Вот надо туда ехать с палаткой, с ночевкой, ночные рыбалки, ночные съемки или кемпинги. Было одно место, куда я собирался, но там сейчас воды нет вообще. Так что ничего, подождем. Если что, поедем еще. И еще только начались всякие такие вылазки. Все равно вы понаслаждаетесь хоть как-то дикой природой Южной Америки. Вот зима у нас такая, видите, утром был иней. Сейчас, в принципе, более-менее нормально. Градусов 15, наверное, я думаю.
без куртки. Это мне связала Света такой телогрейка. Кстати, из этой самой, из альпаки, это натуральная шерсть. Она говорит, тебе на рыбалку, чтобы холодно не было. Натуральная шерсть вот этой, как ее, жама-кежама, альпака, которая бегает там в Ухуе, в горах, в Андах. Вот туда, когда дети ездили туризмом заниматься, там, и шерсть в свете, она много имела всяких узелков, то все, она говорит, ладно, для рыбалки тебе пойдет такая жилеточка. И знаете, прямо чувствую себя как та альпака в горах. Даже без куртки хорошо. Жаль, только не клюет. Итак, сегодня неудачная рыбалка получилась, но дни на рыбалке бывают разными. Не всегда прямо все ты ловишь. Сегодня у меня не клевало. Но я вам покажу, что резинку можно вытащить с таким грузком, как я рассказывал, для заброса, спокойно, даже не не порвавший. Вот смотрите. Снимаем колокольчики. Берем это, начинаем наматывать. Да? То есть вот эта вот классная штука, наматываем ее до резинки. Потом резинку зацепляем, после того как намотаем до резинки, резинку зацепим на колышек. Снимем, как говорят, вставку, которая с крючками и с кормушками, и прицепим резинку прямо к леске. А потом начнем вытаскивать резинку. То есть пока она растягивается, вон уже идут вставка с крючками. Сейчас я уже буду собираться, потому, как говорят, раз уже до 3 часов дня или до 4, там уже больше 3, ничего не клюнуло, мне еще ехать далеко, 170 километров, значит не мой день сегодня. Но это не страшно, такое бывает. Дотягиваю до резинки, резинку зацепляю за колышек и отстегиваю. Отстегиваю вот эту вставку. И снова пристегиваю резинку. Только резинку теперь уже без крючков пристегнул, крючки снял. Оставляю резинку пристегнутую и начинаю вытаскивать саму резинку. Было, поднапряглось, конечно, но видно, что слетели эти защелки с груза. И вот груз вышел, смотрите, видите, защелки отстегнулись. Видно было, как напряглась, но не порвалась. То есть все, вот эти грузики для резинки.